Мы привыкли думать, что знаем прошлое, что его карта давно начерчена и незыблема. Но что, если я скажу вам, что самые прочные камни в фундаменте наших знаний всего лишь искусно сложенная иллюзия, что легенды, которые мы повторяем из поколения в поколение, скрывают истории куда более странные, глубокие и поразительные, чем любая выдумка. Мы отправляемся в путешествие, где каждая глава — это ключ, отпирающий заржавевший замок на двери, за которой скрывается подлинная реальность. Приготовьтесь, ибо то, во что вы верили всю жизнь, сейчас рассыплется в прах, и на его обломках взойдет истина, ослепительная и пугающая в своем великолепии. Миф номер 1. Прикосновение проклятой кожи. Представьте себе летний вечер у заросшего пруда. Воздух густой, пахнет тиной и влажной землей. В камышах раздается кваканье, и на старый замшелый камень выползает она — большая бугристая жаба. Ее кожа, покрытая выпуклостями, кажется воплощением чего-то древнего и нечистого. И тут же в памяти всплывает строгий голос бабушки, шепот, передаваемый из уст в уста на протяжении столетий. «Не трогай, бородавки будут». Этот страх почти генетический. Мы смотрим на жабу или лягушку и видим не просто амфибию, а ходячий источник уродливого недуга. Миф этот настолько прочно врос в наше сознание, что стал частью фольклора, детской страшилки, непреложной истины. Сама природа, казалось, подавала нам знак. Вот существо с бородавчатой кожей, и оно щедро поделится своим богатством с каждым, кто осмелится к нему прикоснуться. Веками люди отшатывались от этих безобидных созданий, видя в них немых носителей проклятия, маленьких колдунов из болотного царства. Эта вера была удобна и логична. Она не требовала доказательств, ведь все было на виду. Вот бугристая кожа, вот бородавки у людей. Связь казалась очевидной, как связь между громом и молнией. И никто не задумывался, что настоящий виновник драмы остается невидим, тихо верша свои дела, пока все внимание приковано к невинной амфибии, квакающей в сумерках. Но правда, как это часто бывает, прячется не в видимом, а в микроскопическом мире. Настоящий архитектор бородавок — это не лягушачья магия, а вирус. Вирус папилломы человека или ВПЧ. Этот невидимый агент проникает в организм через микроскопические царапины и порезы на коже и заставляет клетки эпидермиса бесконтрольно делиться, создавая те самые наросты, которые мы с отвращением называем бородавками. У него более 100 разновидностей, и ни одна из них не имеет никакого отношения к земноводным. Бугорки на коже лягушек и жаб — это всего лишь железы, выделяющие слизь для увлажнения или специфический секрет для защиты от хищников. Их бородавчатость — это их анатомия, их броня, их способ выживания в этом мире, а не склад инфекций для человека. Миф родился из простого визуального сходства, из первобытного страха перед всем непонятным и не таким. Мы посмотрели на жабу, увидели на ней то, что боялись увидеть на себе, и провели ложную черту. И пока человечество обвиняло ни в чем не повинных созданий, настоящий преступник, вирус, передавался от человека к человеку через рукопожатие, общие предметы гигиены или в общественных бассейнах. Правда в том, что можно обнять 1000 лягушек и остаться с гладкой кожей, но достаточно одного неосторожного прикосновения в неправильном месте, чтобы вирус нашел свою жертву. Эта история — идеальный пример того, как мы склонны демонизировать то, что нам кажется чуждым, назначая виновных по внешним признакам, в то время как истинная угроза часто невидима и куда более прозаична. Мы боимся монстров, которых сами же и выдумали, не замечая настоящих врагов, таящихся у нас под носом. Точно так же мы создали образ другого существа, приписав ему титул абсолютного зла, хотя и его корона оказалась фальшивой. Миф номер 2. Корона яда, которая оказалась подделкой. Ее имя произносят с придыханием и страхом. Королевская кобра. Одно это словосочетание рисует в воображении картину из древних легенд. Огромная змея, поднимающаяся над землей на треть своего тела, раздувающая гипнотический капюшон, готовая к смертельному броску.
В книгах и фильмах она — королева ядовитых тварей, воплощение абсолютной неотвратимой гибели. Ей приписывают самый сильный яд на планете, укус, от которого нет спасения. Этот образ культивировался веками. Путешественники, возвращавшиеся из Индии и Юго-Восточной Азии, привозили с собой рассказы о змее, способной убить слона. Заклинатели змей на шумных площадях заставляли ее танцевать под звуки флейты, но даже в этом ритуальном танце чувствовалась скрытая мощь, смертельная угроза, готовая вырваться в любой момент. Миф о ее непревзойденной ядовитости был так силен, потому что он соответствовал ее внешнему виду — величественная, крупная, агрессивная в обороне. Она выглядела как королева, и мир без колебаний вручил ей корону самого опасного создания. Казалось, природа создала в ее лице свой шедевр ужаса, сконцентрировав в одной капле ее яда всю смертоносную силу джунглей. Люди верили в это безоговорочно, ведь большой и страшный хищник просто обязан быть самым смертоносным. Никто не хотел верить, что где-то в тени этого гиганта может скрываться настоящий, куда более эффективный убийца. Развязка этой драмы скрыта не в размере змеи, а в биохимической формуле ее яда. Да, яд королевской кобры чрезвычайно опасен. Один укус способен высвободить огромное количество нейротоксина, достаточное, чтобы убить 20 человек или даже взрослого слона. В этом миф не лгал. Но он умолчал о главном — о качестве, а не о количестве. Если измерять токсичность яда, то есть его силу в чистом виде, то королевская кобра окажется далеко не на первом месте. Ее яд — это мощный удар кувалдой. Но есть на свете яды, подобные уколу отравленной иглы, микроскопические, но несравненно более смертоносные. Настоящий король токсичности — это тайпан маккоя, или жестокая змея, обитающая в засушливых пустынях Австралии. Одна доза ее яда способна убить 100 человек. Она скромна, скрытна и не обладает царственной внешностью кобры. Но ее оружие отточено до совершенства. Рядом с ней стоят морские змеи, чей яд также в разы токсичнее. Королевская кобра — это скорее монарх, прославившийся не столько своей гениальностью, сколько размерами своей армии. Она берет количеством, впрыскивая за раз до 7 мл яда, в то время как истинные мастера ядовитого искусства обходятся микродозами. Правда в том, что природа не всегда делает самое большое и самое заметное самым сильным. Часто самые опасные вещи в мире выглядят неприметно. Миф о кобре — это история о том, как мы поддаемся внешнему эффекту, путая зрелищность с эффективностью. Мы короновали ту, что громче всех заявляла о своей силе, и проглядели тихого, но куда более смертоносного претендента на трон. И это умение природы прятать истинную суть вещей проявляется не только в смертельной опасности, но и в том, что мы считаем признаком гениальности. Миф номер 3. Хранители ореховых сокровищ, которые на самом деле были садовниками по ошибке. Осенний парк. Воздух прохладный и прозрачный. Под ногами шуршит ковер из золотых и багряных листьев. И среди этого увядающего великолепия снуют они. Маленькие, энергичные создания в пушистых шубках. Белки. Мы наблюдаем за ними с умилением и восхищением. Вот одна из них, сжимая в лапках драгоценный орех, деловито ищет место, выкапывает ямку, прячет сокровища и тщательно маскирует тайник. В нашем сознании укоренился образ белки как символа предусмотрительности и феноменальной памяти. Мы верим, что у каждой из них в голове есть подробная карта, атлас всех ее бесчисленных кладовых, и что с приходом зимы она безошибочно найдет каждый спрятанный орешек. Этот миф рисует нам картину идеального стратега, маленького гения выживания, который никогда ничего не забывает. Учителя в школе приводят белок в пример, рассказывая о важности подготовки к зиме. Родители, глядя на суетливого зверька, говорят детям: «Смотри, какая умница, все помнит». Эта вера в безошибочную беличью память приятна и логична. Она превращает животное в персонажа басни, наделяет его человеческими качествами — трудолюбием, мудростью, дальновидностью.
Нам нравится думать, что природа так идеально все устроила. Вот запасливое существо, которое благодаря своему острому уму всегда будет сыто. Мы аплодируем ее интеллекту, не подозревая, что ключ к ее успеху и, более того, к здоровью всего леса кроется не в ее памяти, а как раз в ее забывчивости. На самом деле белки — ужасные склеротики. Исследования показывают, что они забывают местоположение до 75% своих тайников. 3/4 всех спрятанных орехов и желудей так и остаются лежать в земле, не найденные своими хозяевами. Представьте себе, 3 из 4 кладовых потеряны навсегда. С точки зрения индивидуума это колоссальный провал, фиаско планирования. Но с точки зрения экосистемы это гениальный механизм. Именно эта плохая память делает белок одними из самых эффективных лесоводов на планете. Каждый забытый орех, каждый потерянный желудь — это потенциальное новое дерево. Белки, сами того не ведая, занимаются массовой посадкой дубов, кедров, орешников, распространяя семена далеко от родительских деревьев. Их забывчивость — это не недостаток, а важнейшая экологическая функция — двигатель обновления и расширения лесов. Они не просто запасливые зверьки, они невольные садовники, архитекторы будущих рощ. Правда оказалась куда изящнее и парадоксальнее мифа. Мы восхищались их мнимым интеллектом, а восхищаться следовало мудростью самой природы, которая превратила недостаток одного вида в преимущество для всей экосистемы. Эта история учит нас тому, что иногда самые большие достижения совершаются по ошибке, а то, что мы считаем слабостью, может оказаться скрытой силой. Наше представление о мире часто слишком прямолинейно. Мы ищем простые и понятные объяснения, упуская из виду сложные и невидимые связи, которые управляют жизнью. Например, мы смотрим на огромное существо, живущее в океане, и без тени сомнения называем его рыбой, даже не подозревая, насколько глубоко мы заблуждаемся. Миф номер 4. Морской гигант, которого ошибочно приняли за рыбу. Безмолвная синяя бездна. В толще воды, где солнечные лучи едва пробиваются, скользит исполинская тень. Кит. Самое большое существо, когда-либо жившее на Земле. Его размеры потрясают воображение. Его песни разносятся на сотни километров под водой. Веками люди, выходившие в море, смотрели на этих гигантов и видели в них лишь одно — гигантских рыб. Эта логика была железной и нерушимой, как скала. Он живет в воде? Да. У него есть плавники и хвост? Да. Он плавает и не тонет? Да. Значит, это рыба. Для моряков, для ученых древности, для писателей и обывателей кит был царем рыб, вершиной водного мира. В книгах от Библии до Моби Дика он предстает именно в этом качестве, как огромное морское чудовище, порождение глубин, пусть и величественное, но все же стоящее в одном ряду с треской и акулой. Миф этот настолько прочно укоренился в языке и культуре, что даже сегодня мы можем услышать фразу «кит — это большая рыба». Эта вера была удобной. Она помещала кита в понятную нам систему координат, в привычную классификацию. Нам не нужно было ломать голову над его природой, ведь ответ, казалось, лежал на поверхности, плескался в волнах океана. Он был слишком большим, слишком морским, чтобы быть кем-то иным. Но под этой обманчивой внешностью скрывалась одна из самых удивительных историй эволюции — история о возвращении домой. Правда в том, что кит имеет к рыбам такое же отношение, как человек к ящерицам. Киты — это млекопитающие. Их далекие предки, размером с небольшую собаку, когда-то ходили по земле на 4 ногах. Миллионы лет назад они по какой-то причине решили вернуться в океан, в ту самую стихию, из которой когда-то вышли все сухопутные позвоночные. И эволюция сотворила чудо. Их задние ноги атрофировались и превратились в крошечные рудиментарные косточки, спрятанные глубоко внутри тела. Молчаливое напоминание о сухопутном прошлом. Передние лапы превратились в мощные грудные плавники. Тело приобрело обтекаемую форму,
а хвост стал главным двигателем. Но суть их осталась прежней. Они не могут дышать под водой, как рыбы, жабрами. Им нужно всплывать на поверхность, чтобы вдохнуть воздух своими легкими через дыхало на макушке. Они теплокровные, в отличие от хладнокровных рыб. И самое главное, они рожают живых детенышей и выкармливают их молоком, так же, как коровы, собаки или люди. Кит — это не рыба, а млекопитающее, которое в ходе эволюции совершило невероятный камбэк, вернувшись в водную стихию и заново приспособившись к ней. Его история — это не история морского жителя, а драма сухопутного существа, заново покорившего океан. Этот миф рушится, как только мы заглядываем под кожу гиганта и видим там не жабры, а легкие, не икру, а матку, не холодную кровь, а горячее, бьющееся сердце зверя, который когда-то бродил по суше. И как мы ошибались в природе этого существа, так же сильно мы заблуждались в истинной истории человека, которого считали простым бойцом с арены. Миф номер 5. Гладиатор, который не был рожден для арены — Рим. Раскаленный песок арены Колизея пропитан кровью и потом. Рев толпы сливается с лязгом мечей. И в центре этого ада стоит он, Спартак. Мускулистый, закованный в доспехи гладиатор, рожденный рабом и воспитанный для убийства на потеху публике. Его образ высечен в нашем сознании голливудскими фильмами и популярными романами. Он — символ непокорного бойца, который всю свою жизнь провел в гладиаторской школе, мечтая о свободе. Его история, как нам ее преподносят, это история профессионального убийцы, который в один прекрасный день решил направить свое смертоносное искусство не против товарищей по несчастью, а против своих угнетателей. Мы видим его как продукт жестокой системы развлечений Рима, человека, чья единственная наука — наука боя на арене. Этот миф очень удобен и драматичен. Он создает яркого, понятного героя — раб-гладиатор, ставший генералом. Он объясняет его военные успехи его невероятным бойцовским опытом, полученным в ежедневных схватках не на жизнь, а на смерть. Эта картина так прочно засела в культуре, что мы даже не пытаемся ее оспаривать. Спартак — значит гладиатор. Гладиатор — значит Спартак. Эта формула кажется незыблемой. Но за этим кинематографичным образом скрывается история совершенно другого человека. Не бойца с арены, а солдата, преданного своими же командирами. Настоящий Спартак, по свидетельствам историков Плутарха и Аппиана, не был потомственным рабом или продуктом гладиаторской системы. Он был фракийцем, свободным человеком, который служил во вспомогательных войсках римской армии. Он был солдатом, знающим, что такое тактика, стратегия и дисциплина. Он не был диким варваром, а человеком, который видел мощь римской военной машины изнутри. По одной из версий, он дезертировал, был пойман и продан в рабство. И только тогда, уже будучи бывшим солдатом, он попал в гладиаторскую школу в Капуе. Гладиаторство для него было не профессией всей жизни, а лишь последним, самым унизительным этапом его падения. И когда он поднял восстание, за ним пошли не только 70 таких же гладиаторов. Его армия стремительно росла за счет тысяч других людей. Сельских рабов, пастухов, бедняков, всех тех, кого Рим лишил всего. Он был не просто чемпионом арены, он был опытным командиром, который смог организовать эту разношерстную толпу в боеспособное войско. Его гений заключался не в умении махать мечом на потеху толпе, а в его военных знаниях, полученных на службе Риму. Правда в том, что восстание возглавил не профессиональный убийца, а профессиональный военный, которого система попыталась сломать и превратить в развлечение, но не смогла. Миф о Спартаке-гладиаторе скрывает от нас куда более глубокую трагедию. Историю о том, как Рим сам создал своего самого опасного врага, превратив союзника-солдата в непримиримого мстителя. И как мы заблуждались насчет истинной биографии этого римского мятежника, так же сильно мир ошибся в оценке наследия другого великого воина, которого веками считали лишь безжалостным разрушителем. Миф номер 6. Варвар, который построил империю на законе и порядке. Его имя стало синонимом разрушения. Чингисхан. Когда мы слышим его,
Воображение рисует орды диких кочевников, мчащихся по степи, сжигающих города, оставляющих за собой лишь пепел и горы черепов. В школьных учебниках и Popular History он предстает как гений войны, но при этом абсолютный варвар, не создавший ничего, кроме страха и руин. Его империя, как нам кажется, держалась исключительно на жестокости и силе оружия. Миф о Чингисхане-разрушителе гласит: он был бичом Божьим, слепой и яростной силой природы, которая сметала на своем пути цивилизации, не предлагая ничего взамен. Эта картина очень проста и понятна. Она делит мир на цивилизованных, оседлых жителей и диких кочевников. Чингисхан в этой схеме — абсолютное зло, антигерой, чья единственная цель — грабеж и уничтожение. Веками историки и писатели стран, пострадавших от монгольских завоеваний, поддерживали этот образ, создавая легенду о дикаре, который не знал ни законов, ни пощады. Эта вера была удобна, она оправдывала сопротивление и объясняла масштабы катастрофы. Но она закрывала глаза на то, что за спиной безжалостного завоевателя стоял мудрый и дальновидный государственный деятель, создавший одну из самых упорядоченных империй в истории. Правда заключается в том, что Чингисхан был не только разрушителем, но и великим строителем. Он понимал, что на одном лишь страхе империю не удержать. Объединив разрозненные монгольские племена, он дал им то, чего у них никогда не было — единый свод законов, известный как Великая Яса. Этот закон был обязателен для всех, от простого воина до самого хана. Он жестоко карал за воровство, прелюбодеяние и предательство, создав на огромных территориях невиданный уровень безопасности. Купцы могли путешествовать с караванами от Китая до Европы, не опасаясь грабителей. Марко Поло с удивлением писал, что можно было пройти через всю империю с золотым блюдом на голове, и никто бы тебя не тронул. Чингисхан ввел письменность на основе уйгурского алфавита для ведения государственных дел. Он создал ям — эффективную почтовую систему с ямскими станциями, которая позволяла передавать указы и донесения с невероятной для того времени скоростью. И что самое поразительное для правителя XIII века, он провозгласил полную религиозную терпимость. В его столице, Каракаруме, рядом стояли христианские церкви, мусульманские мечети и буддийские храмы. Священнослужители всех конфессий освобождались от налогов. Он был прагматиком и понимал, что для управления огромной многонациональной империей нужно не подавлять, а использовать таланты всех народов. Да, его завоевания были жестокими, но их целью было не бессмысленное разрушение, а создание единого, упорядоченного и безопасного пространства для торговли и культурного обмена. Миф о варваре скрывает от нас сложную фигуру реформатора и законодателя, который построил свою империю не только на мечах, но и на законе. И как мы недооценивали созидательную сторону этого степного правителя, так же мы ошибались в образе жизни другого знаменитого персонажа, считая его избалованным аристократом. Миф номер 7. Аристократ, который едва сводил концы с концами. Лорд Байрон. При звуках этого имени в воображении возникает образ романтического героя. Томный взгляд, развивающиеся на ветру кудри, роскошные наряды. Он — аристократ до мозга костей, богатый, избалованный, прожигающий жизнь в светских салонах Лондона, на пышных балах и в объятиях многочисленных поклонниц. Мы представляем его человеком, который никогда не знал, что такое нужда, который с рождения был окружен роскошью и мог позволить себе любую прихоть, будь то путешествие по Европе или финансирование греческой революции. Этот миф о баловне судьбы, о поэте, творившем от скуки в своем фамильном замке, очень соблазнителен. Он создает идеальный романтический образ. Гений и богач в одном лице, свободный от приземленных забот о хлебе насущном. Его бунтарство, его мировая скорбь кажется нам капризами пресыщенного аристократа, который ищет острых ощущений. Этот образ прочно вошел в культуру, и мы принимаем его за чистую монету, не подозревая, что за блестящим фасадом титула «лорд»
скрывалась история почти отчаянной борьбы с бедностью и долгами. На самом деле, юность Джорджа Гордона Байрона была далека от аристократической идиллии. Его отец, капитан Джон Байрон, был известным мотом и растратил все состояние своей жены, матери поэта. После его смерти она осталась с маленьким Джорджем практически без средств к существованию. Они жили в скромной квартире в Шотландии, постоянно скрываясь от кредиторов. Титул лорда и родовое поместье Ньюстедское аббатство достались Байрону в возрасте 10 лет после смерти двоюродного деда. Но это наследство было скорее проклятием, чем благом. Поместье было в ужасном, полуразрушенном состоянии, а вместе с ним Байрон унаследовал и огромные долги. Титул пэра Англии не давал автоматического богатства. Всю свою молодость и студенческие годы в Кембридже он провел в отчаянных попытках найти деньги. Он залезал в долги, ссорился с ростовщиками и жил гораздо скромнее, чем многие его однокурсники без громких титулов. Его спасением стала литература. Именно ошеломительный успех поэмы «Паломничество Чайльд-Гарольда» принес ему первые серьезные гонорары. Литературный труд для Байрона был не просто развлечением, а жизненной необходимостью, способом расплатиться с долгами и поддерживать образ жизни, соответствующий его статусу. Правда в том, что один из самых ярких аристократов своей эпохи был в шаге от долговой ямы, и его гений был не только даром, но и средством к выживанию. Миф о богатом лорде — это лишь красивая обертка, скрывающая историю талантливого человека, который своим пером пробивал себе дорогу из бедности к славе. И как мы ошибались, принимая титул за богатство, так же мы заблуждаемся, принимая псевдоним другого великого писателя за его настоящее имя. Миф номер 8. Великий писатель, которого на самом деле звали не так, Марк Твен. Это имя — синоним американской литературы, символ остроумия, сатиры и незабываемых приключений Тома Сойера и Гекльберри Финна на реке Миссисипи. Для миллионов читателей по всему миру Марк Твен — это и есть писатель, человек из плоти и крови, создавший эти шедевры. Мы настолько сжились с этим именем, что оно кажется единственно возможным, абсолютно подлинным. Оно звучит так по-американски, так сочно и ярко, что мы и не пытаемся представить себе, что у человека с усами и в белом костюме могло быть другое, более прозаическое имя. Миф о том, что Марк Твен — это настоящее имя, подкрепляется его неразрывной связью с рекой. Кажется, что он родился с этим именем, что оно было предначертано ему судьбой. Мы принимаем его как данность, как имя собственное, не задумываясь о его происхождении. Это заблуждение настолько повсеместно, что даже в некоторых энциклопедиях и биографиях ему уделяется мало внимания, словно это незначительная деталь. Но за этим ярким и запоминающимся псевдонимом скрывается не только настоящее имя, но и целая история из жизни американских речников. История, полная опасностей и специфического юмора. Настоящее имя писателя — Сэмюэл Лэнгхорн Клеменс. А Марк Твен — это не имя, а профессиональный термин лоцманов на реке Миссисипи. В молодости Сэмюэл Клеменс сам работал лоцманом, ведя пароходы по изменчивому и коварному руслу Великой реки. Для безопасного прохода суднам требовалась определенная глубина. Лоцманы постоянно измеряли ее с помощью лота, веревки с грузом и отметками. Когда матрос, измерявший глубину, опускал лот и нащупывал дно на отметке в 2 морские сажени, около 3,6 метра, он кричал лоцману на капитанский мостик «By the mark, Twain», что дословно означало «по метке 2». Этот крик был сигналом, что глубина достаточная и безопасная для прохода. Для Сэмюэла Клеменса, влюбленного в реку, этот термин был наполнен особым смыслом. Он символизировал безопасность, уверенность, знание своего дела. Выбрав его в качестве псевдонима в 1863 году, он не просто придумал себе звучное имя. Он навсегда связал себя со своей речной юностью, со временем, которое он считал самым счастливым и свободным в своей жизни. Правда в том, что одно из самых известных имен в мировой литературе — это на самом деле рабочая команда,
Профессиональный жаргон — отголосок тех дней, когда будущий великий писатель вел свой пароход по мутным водам Миссисипи. И как этот миф скрывал от нас настоящую историю имени, так и другой, не менее масштабный миф, скрывает от нас истинную природу одного из величайших инженерных сооружений мира. Миф номер 9. Железная дорога, уступившая свою корону, Транссибирская магистраль. Одно это название звучит как музыка, как гимн покорению бескрайних пространств. В нашем сознании это абсолютный, неоспоримый рекордсмен. Великий Сибирский путь, протянувшийся от Москвы до Владивостока, самая длинная железная дорога в мире. Эту истину мы впитали со школьной скамьи. Она стала предметом национальной гордости, символом мощи и огромности страны. Мы представляем себе бесконечную ленту рельсов, пронзающую тайгу, пересекающую великие реки, соединяющую Европу и Азию. Образ Транссиба как чемпиона мира по протяженности так прочно укоренился, что любая попытка оспорить его кажется кощунством. Этот миф поддерживается путеводителями, документальными фильмами и даже официальными источниками. Он прост, понятен и очень впечатляющий. Кажется, что ничто не может быть длиннее этого стального хребта, проложенного через 7 часовых поясов. Мы с уверенностью говорим, Транссиб самый длинный, не подозревая, что в современном мире железнодорожных технологий этот титул стал, мягко говоря, спорным и зависит от того, как именно считать. Правда заключается в том, что мир железных дорог не стоит на месте, и за последние десятилетия появились новые гиганты, которые потеснили Транссиб с пьедестала. Если считать непрерывный пассажирский маршрут, то Транссиб действительно остается одним из лидеров с его 9288 километрами. Однако, если говорить о высокоскоростных магистралях, то его уже давно обогнали. Например, высокоскоростная линия Пекин-Гуанчжоу в Китае имеет протяженность почти 2300 километров, но это лишь часть огромной сети. Если же рассматривать общую протяженность интегрированных железнодорожных сетей или грузовых маршрутов, то картина становится еще сложнее. Появились новые трансконтинентальные коридоры, соединяющие Китай с Европой, например, маршрут ИУ-Мадрид, который используется для грузовых перевозок, и его длина превышает 13 тысяч километров. Таким образом, титул «самый длинный» стал размытым. Транссиб, безусловно, остается самой длинной железной дорогой в пределах одной страны и легендарным историческим маршрутом. Но в глобальном масштабе, в мире современных логистических цепей и высокоскоростных сетей, он уже не является абсолютным и единственным чемпионом. Миф о его неоспоримом первенстве — это дань прошлому, славной истории инженерной мысли, но он не отражает реалий 21 века. Это как сравнивать старинный парусный фрегат с современным контейнеровозом. Оба великолепны, но задачи и масштабы у них разные. И как мы заблуждались в масштабах этого творения рук человеческих, так же мы ошибаемся в том, на чем на самом деле стоит другое, не менее знаменитое творение. Миф номер 10. Город, который стоит не на воде, а на лесу. Венеция. Город-сказка, город-мираж, парящий над водами лагуны. Его образ неразрывно связан с водой. Мы представляем себе, как мраморные дворцы и соборы вырастают прямо из волн, как их фундаменты покоятся где-то на илистом дне. Миф о Венеции, построенный на воде, один из самых красивых и романтичных в истории архитектуры. Он создает ощущение чуда, хрупкости и нереальности. Кажется, что город бросил вызов самой природе, воздвигнув свои стены там, где не было твердой земли. Мы плывем на гондоле по узким каналам, смотрим на старинные здания и верим, что под нами лишь вода и ил. Эта вера усиливает магию места. Она превращает Венецию в инженерную загадку, в триумф человеческого духа над стихией. Мы восхищаемся смелостью древних венецианцев, которые, как нам кажется, научились строить прямо на воде, словно волшебники. Эта картина так завораживает, что мы не хотим знать правду, боясь, что она разрушит очарование. Но реальность, как это часто бывает, оказывается не менее удивительной, чем миф, и скрывает под водой секрет, который поражает воображение не меньше, чем плавающие дворцы. На самом деле Венеция построена не на воде, а на лесу.
на целом подземном лесу из миллионов деревянных свай. Древние строители столкнулись с проблемой. Острова в лагуне представляли собой болотистую, зыбкую почву, неспособную выдержать вес каменных зданий. И они придумали гениальное решение. Они брали стволы лиственницы и ольхи, пород древесины, которые в бескислородной среде под водой и в грязи не гниют, а наоборот, каменеют и становятся невероятно прочными. Эти сваи длиной в несколько метров они тысячами вбивали в мягкий грунт, пока те не достигали плотного слоя глины, лежащего глубоко под илом. Они создавали густой свайный лес, который образовывал прочное искусственное основание. Сверху на эти сваи укладывали толстые деревянные платформы, а уже на них возводили каменные фундаменты и стены зданий. Таким образом, каждый венецианский дворец, каждая церковь стоит не на дне лагуны, а на собственной рукотворной поляне из окаменевших деревьев. Под знаменитой церковью Санта-Мария-делла-Салюте, например, вбито более 1 миллиона 100 тысяч свай. Под мостом Риальто — десятки тысяч. Правда в том, что Венеция — это не город на воде, а город на сваях. Это чудо инженерной мысли, скрытое от глаз, но именно оно позволяет этому каменному кружеву парить над лагуной уже много столетий. Этот миф — прекрасный пример того, как видимая легкость и изящество могут скрывать титанический труд и фундаментальную мощь, спрятанную глубоко под поверхностью. И точно так же, как мы ошибались в основании Венеции, мы заблуждались и в истории другого великого монумента, считая его облик неизменным. Миф номер 11. Хранитель пустыни, который постоянно менял свое лицо, великий сфинкс Гизы. Молчаливый страж пирамид, чье лицо с отбитым носом и загадочной полуулыбкой стало одним из самых узнаваемых символов Древнего Египта. Мы смотрим на него и видим памятник, застывший во времени. Нам кажется, что он всегда выглядел так: монолитный, цвета пустыни, с вечным и неизменным выражением лица, обращенного к восходящему солнцу. Миф о неизменности сфинкса гласит, что фараоны Древнего Царства, Хефрен или Хеопс, высекли его из скалы, и с тех пор он лишь ветшал под натиском песков и ветров, но в своей сути оставался прежним. Мы представляем, как он возвышался над пустыней 4500 лет, и единственными изменениями были трещины от времени и раны, нанесенные вандалами. Эта картина создает образ вечного, неподвластного времени монумента, свидетеля всей человеческой истории. Эта вера удобна. Она соответствует нашему представлению о Древнем Египте как о цивилизации монументальной стабильности, где все создавалось на века. Мы видим в сфинксе константу, точку отсчета. Но эта величественная статуя на самом деле была не статичным памятником, а своего рода холстом, который многократно переписывался и реставрировался на протяжении тысячелетий. Правда в том, что сфинкс, которого мы видим сегодня, это лишь бледная тень его первоначального облика. В древности он был не монохромным, а ярко раскрашенным. Его тело было покрыто красной краской, а головной убор немес — синими и желтыми полосами, как у фараонов. Остатки этой краски до сих пор можно обнаружить в укромных местах статуи. Но это не самое главное. Сфинкса много раз откапывали из песков, которые почти полностью погребали его под собой. Первая известная реставрация была проведена еще Тутмосом IV за 1500 лет до нашей эры. Между его лапами была установлена знаменитая стелла сна, рассказывающая об этом событии. Римляне также проводили масштабные ремонтные работы, укрепляя его лапы и тело каменной кладкой, которая видна и сегодня. Но самое интригующее предположение геологов и некоторых египтологов заключается в том, что его лицо могло быть переделано. Первоначально, как считают некоторые исследователи, это могла быть голова льва или даже бога Анубиса с головой шакала. А уже позже, во времена фараонов Древнего Царства, ее перетесали, придав ей портретное сходство с правящим монархом. Это объясняет, почему голова сфинкса непропорционально мала по сравнению с его огромным львиным телом. Возможно, фараоны просто обновляли лицо древнего божества, присваивая его себе. Таким образом, сфинкс — это не застывший монолит, а полимпсест,
древний пергамент, с которого стирали старые надписи и писали новые. Миф о его неизменности скрывает от нас бурную историю его жизни. Историю погребений под песком, реставраций, перекрашиваний и, возможно, даже смены личности. И как эта история скрыта под слоями песка и времени, так и история другой знаменитой постройки скрыта под слоем заблуждений о человеческой ошибке. Миф номер 12. Башня, которая падала по плану природы, а не по вине архитектора. Пизанская башня. Изящная, белоснежная колокольня, застывшая в вечном грациозном поклоне. Ее образ неразрывно связан с идеей ошибки. Для всего мира она — символ грандиозного архитектурного провала, который, по иронии судьбы, стал мировой знаменитостью. Миф о Пизанской башне гласит, что некий неумелый архитектор допустил фатальную ошибку в расчетах фундамента, из-за чего башня начала крениться сразу после начала строительства. Легенды даже рассказывают, что городские власти хотели снести это позорное сооружение, но потом решили оставить его как диковинку. Мы смотрим на ее знаменитый наклон и видим результат человеческой оплошности — забавный курьез, ставший туристической Меккой. Эта история проста, иронична и поучительна. Она учит нас, что даже ошибки могут привести к славе. Эта вера подкрепляется самим видом башни. Она так очевидно неправильная, что версия об ошибке кажется единственно возможной. Мы с удовольствием фотографируемся, поддерживая падающую башню, и посмеиваемся над незадачливыми строителями Средневековья, не подозревая, что история ее строительства — это не комедия ошибок, а 200-летняя драма борьбы человека с непредсказуемой геологией. На самом деле наклон башни — это не столько результат архитектурной ошибки, сколько следствие крайне неудачного выбора места для строительства. Башня стоит на мягком, нестабильном грунте, состоящем из песка и глины, который не мог выдержать вес многотонной мраморной конструкции. Но самое интересное не в этом, а в том, как ее строили. Строительство началось в 1173 году и велось с огромными перерывами на протяжении почти 200 лет. И это спасло башню. Когда после возведения первых 3 этажей она начала крениться, работы были остановлены почти на 100 лет. За это время грунт под ней успел уплотниться. Следующие поколения строителей, возобновив работы, уже пытались компенсировать наклон. Они строили новые этажи с одной стороны чуть выше, чем с другой, из-за чего башня приобрела слегка изогнутую банановую форму. Затем снова были перерывы, снова уплотнение грунта и снова попытки выровнять конструкцию. Таким образом, история Пизанской башни — это не история одной ошибки, а история долгой осознанной борьбы. Строители знали о проблеме и пытались ее решить доступными им методами. Идея о сносе башни никогда всерьез не рассматривалась. Наоборот, пизанцы гордились своей уникальной колокольней. А в 20 веке инженеры провели сложнейшие работы по стабилизации грунта, которые остановили ее падение. Правда в том, что Пизанская башня — это памятник не столько ошибке, сколько упорству и инженерной смекалке нескольких поколений строителей, которые, столкнувшись с неразрешимой проблемой, смогли превратить ее в шедевр. И как мы заблуждались в причинах падения этого каменного гиганта, также мы часто ошибаемся в понимании природы другого, куда более грозного и стремительного явления. Миф номер 13. Небесный огонь, который выбирает свой путь не по высоте. Гроза. Небо разверзается, тьму прорезает ослепительная вспышка, и огненная стрела молнии ударяет в землю. С детства нас учат простому и, казалось бы, незыблемому правилу. Молния всегда бьет в самый высокий объект. Мы верим, что электрический разряд, как примитивный хищник, ищет самую легкую добычу — высокое дерево в поле, шпиль церкви, одиноко стоящего на холме человека. Этот миф — основа всех правил безопасности во время грозы. Не прячься под высоким деревом. Уйди с открытой возвышенности. Эти советы логичны и понятны. Они создают картину предсказуемого и управляемого явления. Кажется, что если мы будем держаться подальше от всего высокого, то будем в безопасности.
Эта вера в то, что высота является единственным и главным фактором, очень удобна. Она дает нам иллюзию контроля над одной из самых мощных и хаотичных сил природы. Мы выстраиваем простую иерархию. Чем выше объект, тем он опаснее. Но природа электричества гораздо сложнее и капризнее, чем эта прямолинейная схема. И молния выбирает свою цель, руководствуясь не только высотой. Правда в том, что молния ищет не самый высокий объект, а путь наименьшего электрического сопротивления. Это фундаментальный закон физики. Электрический разряд стремится пройти от облака к Земле по самому легкому и короткому пути. Да, высокие объекты, особенно с хорошей проводимостью, например, мокрое дерево или металлический шпиль, действительно чаще становятся таким путем, потому что они сокращают расстояние, которое разряду нужно преодолеть по воздуху, обладающему высоким сопротивлением. Но это не абсолютное правило. На выбор молнии влияет множество факторов. Влажность воздуха, ионизация, наличие металлических предметов под землей, геологические разломы. Иногда путь через более низкий, но лучше проводящий объект или через участок с более ионизированным воздухом может оказаться для разряда легче, чем путь через соседнюю высокую сосну. Именно поэтому молния может ударить в поле рядом с лесом, в невысокий куст рядом с деревом или даже в ровную поверхность озера. Статистика подтверждает, высокие объекты поражаются чаще, но далеко не всегда. Миф об ударе в самое высокое — это опасное упрощение. Он создает ложное чувство безопасности у тех, кто находится рядом с высокими объектами, но не непосредственно под ними. На самом деле, во время грозы опасно находиться где угодно на открытой местности. Молния — это не снайпер, целящийся в самую высокую точку, а скорее разветвленная река энергии, ищущая любое русло, чтобы достичь Земли. И как мы упрощаем понимание этого яростного природного явления, также мы часто заблуждаемся в природе другого, куда более тихого и незаметного бедствия. Миф номер 14. Бедствие, которое не всегда видно глазу. Засуха. При этом слове воображение рисует яркую и страшную картину. Растрескавшаяся, выжженная солнцем земля, уходящая до самого горизонта. Сухие русла рек, пожухлая трава, изможденные животные в поисках воды. Для большинства из нас засуха — это синоним долгого отсутствия дождя. Мы верим, что это простое и понятное явление. Нет дождя — значит засуха. Этот миф основан на нашем визуальном восприятии. Мы видим сухость и делаем вывод о бедствии. Кажется, что засуху легко определить. Достаточно посмотреть в окно или на прогноз погоды. Эта вера в то, что засуха — это лишь метеорологическое явление, дефицит осадков, очень распространена. Она удобна, потому что позволяет нам думать, что как только пойдет дождь, проблема будет решена. Мы ждем туч на небе как единственного спасения, не подозревая, что засуха — это коварный и многоликий враг, который может наступать незаметно и продолжаться даже тогда, когда дожди уже начались. На самом деле отсутствие дождя — это лишь один из видов засухи, метеорологический. Но существуют и другие, не менее опасные ее формы. Есть почвенная засуха. Дожди могут идти, но редкие и слабые, и влага не проникает вглубь, оставляя корневую систему растений без воды. Есть агрономическая засуха, когда дефицит влаги в почве достигает критической точки и приводит к гибели урожая. А есть и самая коварная — гидрологическая засуха. Она наступает тогда, когда значительно падает уровень воды в реках, озерах и грунтовых водах. Этот процесс может продолжаться месяцами и даже годами после того, как закончилась метеорологическая засуха. Дожди могут идти, поля зеленеть, но реки будут оставаться мелкими, а колодцы — пустыми, потому что огромной системе водоносных горизонтов требуется гораздо больше времени для восстановления. Таким образом, засуха — это не просто отсутствие дождя, а сложный процесс нарушения водного баланса целого региона. Она может быть невидимой для обывателя, который видит зеленую траву, но фермер, чей колодец пересох, и инженер гидроэлектростанции, чьи турбины остановились, знают ее истинное лицо.
Миф о засухе, как о простом отсутствии осадков, скрывает от нас ее сложную, многоуровневую природу и заставляет недооценивать ее долгосрочные последствия. И как мы ошибочно судим об этом явлении на суше, также мы заблуждаемся в понимании другого, не менее грозного явления, рожденного в океане. Миф номер 15. Волна-невидимка, которая притворяется безобидной. Цунами. Имя этой катастрофы вызывает в сознании образ одной гигантской, почти вертикальной стены воды, которая несется по океану, сметая все на своем пути. Фильмы катастрофы укрепили этот миф. Мы видим, как корабли на гребне исполинской волны взмывают к небесам и обрушиваются вниз. Этот образ настолько ярок, что стал синонимом самого явления. Однако, наряду с этим существует и другой, более тонкий миф, который часто можно услышать. В открытом океане цунами совершенно незаметно и безопасно для кораблей, потому что высота волны там не превышает 1 метра. Эта часть мифа, в отличие от голливудской картинки, является правдой. Но заблуждение кроется в том, как мы интерпретируем эту безопасность. Мы представляем себе, что корабль просто слегка качнется на небольшой пологой волне и поплывет дальше, не заметив угрозы. Эта вера создает парадоксальную картину. Смертоносная сила, которая в своей родной стихии притворяется безобидной рябью. И эта картина, хоть и основана на реальном факте, скрывает истинную, колоссальную энергию, которую несет в себе эта волна-невидимка. Действительно, в глубоком океане высота волны цунами редко превышает 1 метр. Но ее главная характеристика не высота, а невероятная длина. Длина обычной ветровой волны 100-200 метров. Длина волны цунами может достигать сотен километров. Представьте себе не короткий гребень, а сверхдлинное, пологое вздутие всей толщи океана от самого дна до поверхности. Когда корабль встречается с такой волной, он не взлетает на ней, а очень плавно и медленно поднимается и опускается. Подъем может длиться 10-15 минут, и еще столько же спуск. Экипаж может даже не заметить этого, приняв за обычную океанскую зыбь. Но в этой пологой волне заключена энергия всего столба воды, поднятого подводным землетрясением. И когда эта колоссальная масса воды, движущаяся со скоростью реактивного самолета, подходит к мелководью, происходит трансформация. Длина волны резко сокращается, а вся ее чудовищная энергия высвобождается вверх, превращая пологий холм в ту самую гигантскую стену воды, которую мы знаем. Таким образом, правда о незаметности цунами в океане — это лишь половина истории. Это незаметность заряженного ружья. Миф заключается в нашем восприятии этой незаметности как безопасности. На самом деле это тишина перед бурей, спокойствие хищника, который еще не совершил свой смертельный бросок. Это история о том, как самая разрушительная сила может скрываться под маской безмятежности, тая свою мощь до последнего момента. И как океан скрывает под своей гладью такую энергию, так и другой, ледяной континент, скрывает под своей броней то, чего мы там совсем не ожидаем увидеть. Миф номер 16. Ледяной континент, под которым текут теплые реки. Антарктида. Белое безмолвие. Самое холодное, сухое и высокое место на планете. Когда мы думаем об этом континенте, наше воображение рисует бесконечную ледяную пустыню, скованную вечным морозом. Мы представляем себе многокилометровый ледяной щит, под которым находится лишь замерзшая каменная земля. Миф об Антарктиде как о безжизненном ледяном монолите гласит, что там нет ни рек, ни озер в привычном нам понимании. Вода существует только в твердом состоянии, в виде льда и снега. Эта картина кажется абсолютно логичной. При средних температурах, опускающихся ниже минус 50 градусов по Цельсию, существование жидкой воды кажется невозможным. Этот миф подкрепляется фотографиями и документальными фильмами, которые показывают нам лишь поверхность ледяного купола. Мы видим лед, лед и снова лед, и наш разум отказывается верить, что под этой многокилометровой толщей мороза может скрываться целый мир, полный движения и жизни. Но правда, как оказалось,
гораздо удивительнее и сложнее. В конце XX века ученые, используя методы сейсмического и радарного зондирования, сделали одно из величайших географических открытий современности. Они обнаружили, что под ледяным щитом Антарктиды скрывается огромная сеть из более чем 400 подледных озер и рек. Самое знаменитое из них — озеро Восток, расположенное под почти 4-километровой толщей льда. Оно сопоставимо по размерам с озером Онтарио и является одним из крупнейших озер на Земле. Как это возможно? Секрет в двух факторах. Во-первых, огромная толща льда создает колоссальное давление, которое понижает температуру замерзания воды. Во-вторых, тепло, идущее из недр Земли, геотермальное тепло, подогревает ложе ледника снизу. Сочетание этих двух факторов создает условия, при которых вода у основания ледника может оставаться в жидком состоянии. Эти озера и реки образуют уникальную, изолированную от внешнего мира экосистему, которая не видела солнечного света миллионы лет. Ученые, пробурив скважины и взяв пробы воды, обнаружили в ней микроорганизмы, которые существуют в полной темноте и питаются за счет химических реакций. Таким образом, Антарктида — это не мертвый монолит, а двухслойный мир. Наверху — царство льда и холода, а внизу, под ним, скрытая от глаз гидросфера, полная тайн и, возможно, уникальных форм жизни. Миф о безводном континенте рухнул, открыв нам новую, неизведанную географию нашей собственной планеты. И как мы заблуждались в анатомии целого континента, также мы часто ошибаемся в понимании анатомии нашего собственного тела, например, когда речь заходит о частях, которые кажутся нам бесполезными. Миф номер 17. Зубы, которые не всегда заслуживают изгнания. Зубы мудрости. Уже само их название звучит иронично, учитывая, сколько проблем они доставляют. Для большинства людей они атовизм. Бесполезное наследство от далеких предков, которым нужны были мощные челюсти для пережевывания грубой пищи. В современном мире, как гласит популярный миф, им просто нет места в нашем рту. Этот миф утверждает, что зубы мудрости нужно удалять всем и всегда, желательно еще в подростковом возрасте, на всякий случай. Стоматологи, кажется, поддерживают эту идею, и удаление восьмерок стало почти рутинной процедурой, своего рода обрядом посвящения во взрослую жизнь. Мы верим, что они неизбежно будут расти криво, вызывать воспаление, сдвигать остальные зубы и вообще являются бомбой замедленного действия. Эта вера основана на страхе перед болью и осложнениями. Нам проще избавиться от потенциальной проблемы заранее, чем ждать, пока она проявит себя. Идея превентивного удаления кажется логичной и безопасной. Мы относимся к зубам мудрости как к аппендиксу, ненужному органу, который лучше удалить, пока он не воспалился. Но эта стратегия ковровой бомбардировки игнорирует тот факт, что в некоторых случаях эти зубы могут быть вполне функциональными и полезными. Правда в том, что удаление зубов мудрости без строгих медицинских показаний не только не нужно, но и может быть вредным. Да, во многих случаях они действительно вызывают проблемы. Им не хватает места в челюсти, они растут под наклоном, давят на соседние зубы или не могут полностью прорезаться, вызывая воспаление десны, перикоронит. В таких ситуациях их удаление абсолютно оправдано. Однако, если у человека достаточно большая челюсть и зубы мудрости прорезались ровно, заняли правильное положение в зубном ряду и участвуют в процессе жевания, то они являются полноценными здоровыми зубами. Их можно чистить, лечить от кариеса, и они могут служить верой и правдой всю жизнь. Более того, в будущем они могут стать опорой для мостовидного протеза, если соседние зубы будут утеряны. Удаление здорового, правильно расположенного зуба мудрости — это хирургическая операция, которая, как и любое вмешательство, несет в себе риски. Повреждение нерва, инфекция, длительный и болезненный период заживления. Современная стоматология придерживается консервативного подхода. Нет проблемы — нет удаления. Миф о том, что все зубы мудрости — это зло, которое нужно искоренять, является устаревшим и слишком упрощенным взглядом на сложную анатомию человека. Это история о том, как массовая практика, основанная на страхе, заслонила собой индивидуальный и взвешенный подход к здоровью.
И как мы ошибаемся в необходимости этой операции, также мы заблуждаемся в пользе одного популярного лекарства, считая его панацеей для пожилых. Миф номер 18. Таблетка, которая не является эликсиром долголетия. Аспирин. Маленькая белая таблетка, знакомая каждому с детства. Мы привыкли считать ее универсальным средством от головной боли, температуры и простуды. Но в последние десятилетия вокруг аспирина вырос новый, гораздо более масштабный миф. Он гласит, что регулярный прием аспирина в малых дозах после 50 лет — это обязательное условие для здоровья сердца и сосудов. Миф утверждает, что аспирин разжижает кровь и тем самым предотвращает инфаркты и инсульты, поэтому его нужно пить всем пожилым людям для профилактики, как витамины. Эта идея стала невероятно популярной. Миллионы людей по всему миру начали принимать аспирин ежедневно без назначения врача, веря, что совершают мудрый вклад в свое долголетие. Эта вера была подкреплена многочисленными статьями в популярных журналах и новостях, которые превозносили аспирин как чудо-таблетку, доступную каждому. Идея была простой и соблазнительной. Одна дешевая таблетка в день, и ты защищен от самых страшных болезней современности. Казалось, что найдена панацея, эликсир молодости для сосудов. Но за этой радужной картиной скрывается суровая правда о побочных эффектах и серьезных рисках, которые делают такую самодеятельность смертельно опасной. На самом деле аспирин не разжижает кровь в прямом смысле слова. Он блокирует работу тромбоцитов, клеток крови, ответственных за свертывание. Это свойство действительно помогает предотвратить образование тромбов у людей с высоким риском сердечно-сосудистых заболеваний, тех, кто уже перенес инфаркт, инсульт или имеет подтвержденный атеросклероз. Для этой группы пациентов польза от приема аспирина действительно превышает риски. Однако для здоровых людей, у которых нет прямых показаний, профилактический прием аспирина может принести больше вреда, чем пользы. Главная опасность — это риск внутренних кровотечений, в первую очередь желудочно-кишечных. Аспирин агрессивно воздействует на слизистую желудка, что может привести к развитию язвы и опасных для жизни кровотечений. Также повышается риск геморрагического инсульта, кровоизлияния в мозг. Крупные международные исследования последних лет показали, что для первичной профилактики, то есть у здоровых людей, риски, связанные с приемом аспирина, перевешивают его пользу. Поэтому сегодня врачи назначают его строго по показаниям, после тщательной оценки всех рисков для конкретного пациента. Миф об универсальной пользе аспирина для всех, кому за 50, это опасное заблуждение, порожденное неверной трактовкой научных данных. Это история о том, как лекарство, спасающее жизни одним, может стать ядом для других, и как важен индивидуальный подход в медицине. И как мы ошибочно делим лекарства на хорошие и плохие, также мы ошибочно воспринимаем и одно из самых мощных состояний нашей психики. Миф номер 19. Эмоция, которая может быть не врагом, а союзником. Стресс. Это слово стало одним из главных пугал современного мира. Мы слышим его повсюду. Стресс на работе, стресс в семье, стресс от новостей. В нашем сознании прочно укоренился миф о том, что стресс — это абсолютное зло. Мы верим, что его нужно избегать любой ценой, что он является причиной всех болезней, от простуды до рака, и что идеальная жизнь — это жизнь без стресса, в полном спокойствии и расслабленности. Этот миф рисует нам картину стресса как разрушительной силы, которая медленно подтачивает наше здоровье и психику. Мы покупаем книги о борьбе со стрессом, ходим на курсы медитации, пьем успокоительные чаи, все ради того, чтобы изгнать этого врага из нашей жизни. Эта вера очень удобна, потому что она дает нам простого и понятного виновника всех наших бед. Не выспался — стресс. Поссорился с близким — стресс. Не успеваешь сдать проект — стресс. Мы демонизировали это состояние, превратив его в универсальное объяснение любых неудач и проблем со здоровьем, не замечая, что у этого явления есть и другая, светлая сторона. Правда в том, что стресс бывает разным. Ученые делят его на два типа — дистресс и эустресс.
Дистресс — это тот самый плохой стресс, который мы все знаем и боимся. Он возникает при длительном или чрезмерном напряжении, когда наши ресурсы истощаются, и он действительно ведет к негативным последствиям для здоровья. Но есть и эостресс, хороший или положительный стресс. Это мобилизующая реакция организма на вызов, на интересную и сложную задачу. Когда спортсмен готовится к старту, когда студент сдает важный экзамен, когда артист выходит на сцену, они испытывают эостресс. В этот момент в организме вырабатываются адреналин и норадреналин, которые обостряют внимание, улучшают концентрацию, повышают работоспособность и помогают нам достигать выдающихся результатов. Эустресс — это то, что заставляет нас расти, развиваться и преодолевать трудности. Жизнь без него была бы скучной, пресной и лишенной всяких достижений. Это было бы состояние апатии, а не счастья. Проблема не в самом стрессе как явлении, а в его дозировке и в нашем отношении к нему. Полностью избегать стресса не только невозможно, но и вредно. Нужно учиться не бороться с ним, а управлять им, превращая разрушительный дистресс в созидательный эостресс. Миф об абсолютном вреде стресса — это заблуждение, которое лишает нас мощного инструмента для саморазвития. Это история о том, как мы, борясь с тенью, рискуем потерять и сам свет. И как мы ищем секреты здоровья не там, где следует, также мы часто заблуждаемся в поисках секрета долголетия. Миф номер 20. Горцы-долгожители, чьи паспорта оказались моложе их легенд. Голубые зоны. Так называют регионы мира, где люди живут аномально долго. И один из самых стойких мифов о долголетии гласит, что большинство чемпионов по возрасту — это горцы. Мы представляем себе мудрых старцев, живущих в уединенных деревнях где-нибудь на Кавказе, в Гималаях или в Андах. Миф рисует идиллическую картину. Они пьют чистейшую родниковую воду, дышат кристальным горным воздухом, едят простую натуральную пищу и всю жизнь занимаются физическим трудом. Эта вера в то, что горы — это эликсир молодости, очень романтична и привлекательна. Она дает нам простую и понятную формулу долголетия. Уезжай из грязного города, живи в гармонии с природой, и ты проживешь 100 лет. Этот образ подкрепляется многочисленными статьями и телепередачами, которые показывают нам улыбчивых, морщинистых стариков, утверждающих, что им 120, а то и 150 лет. Мы верим в это, потому что хотим верить в чудо, в то, что где-то есть место, нетронутое пагубным влиянием цивилизации, где люди нашли секрет вечной молодости. На самом деле, хотя здоровый образ жизни, социальные связи и диета действительно играют огромную роль в долголетии, и в некоторых голубых зонах, таких как Окинава в Японии или Сардиния в Италии, это подтверждено наукой. Миф о сверхдолгожителях из отдаленных горных районов оказался сильно преувеличенным, а порой и откровенной фальсификацией. Демографы и геронтологи, начав тщательную проверку документов, столкнулись с удручающей картиной. Во многих таких регионах, например, на Кавказе или в Эквадоре, которые славились своими долгожителями, отсутствовала надежная система регистрации рождений в прошлом. Возраст часто определялся со слов самого человека или его родственников, а подтверждающих документов не было. В некоторых случаях выяснялось, что сын, чтобы получать пенсию за умершего отца, просто брал себе его имя и документы. В других люди просто преувеличивали свой возраст ради почета, уважения и внимания со стороны журналистов и туристов. Когда ученые стали требовать документальных подтверждений, количество 150-летних старцев резко сократилось. Оказалось, что чистый воздух и натуральная еда — это прекрасно, но они не творят чудес, нарушающих законы биологии. Настоящими факторами, подтвержденными наукой, являются генетика, умеренное питание, постоянная физическая активность и крепкие социальные связи. Миф о горцах бессмертных — это красивая сказка, которая скрывает от нас более сложную и прозаичную правду о том, что секрет долголетия — это не волшебное место, а ежедневный труд и удачное стечение множества факторов. И как мы ищем магию там, где ее нет, также мы часто придаем мистический смысл совершенно случайным событиям.
Миф номер 21. Неудачный шаг, который не влияет на судьбу. Представьте, вы спешите по своим делам, погруженные в мысли, и вдруг ваша левая нога цепляется за неровность асфальта. Вы едва не падаете, сердце ухает вниз, и тут же в голове, как назойливая муха, возникает мысль, вбитая с детства. Споткнулся на левую ногу, день будет неудачным. Это суеверие. Одно из самых распространенных и живучих. Оно кажется безобидным, но обладает удивительной силой. Для многих людей такой маленький инцидент способен окрасить весь предстоящий день в мрачные тона. Они начинают ждать неприятностей, становятся более тревожными и невнимательными, и в итоге, по закону самосбывающегося пророчества, неприятности действительно случаются. Миф о неудачной левой ноге уходит корнями в глубокую древность. Во многих культурах левая сторона ассоциировалась с чем-то дурным, нечистым, неправильным. Правая сторона была стороной божественной, правильной, праведной. Эта дихотомия отразилась в языке, в ритуалах и, конечно, в приметах. Споткнуться на хорошую правую ногу — это лишь досадная случайность, а на плохую левую — зловещий знак, предупреждение судьбы. Эта вера была так сильна, потому что она давала простое объяснение будущим неудачам и позволяла подготовиться к ним морально. Но правда, конечно, не имеет ничего общего с мистикой. С точки зрения физиологии и статистики нет абсолютно никакой разницы, на какую ногу вы споткнетесь. Это совершенно случайное событие, зависящее от положения вашего тела, состояния дороги, обуви и сотен других прозаических факторов. Никакая космическая энергия не следит за вашими ногами, чтобы послать вам знак о грядущих бедах. Суеверие работает исключительно за счет нашей психологии. Вера в примету создает тревожное ожидание, которое, в свою очередь, заставляет нас фокусироваться на негативных событиях. Если после того, как вы споткнулись на правую ногу, у вас рвется пакет с продуктами, вы думаете: «Какая досада». Если то же самое происходит после того, как вы споткнулись на левую, вы думаете: «Ага, я так и знал, примета сработала». Это называется когнитивным искажением или предвзятостью подтверждения. Мы замечаем и запоминаем только то, что подтверждает наше убеждение, и игнорируем все, что им противоречит. Миф о левой ноге — это идеальный пример того, как наш собственный разум создает для нас ловушки, заставляя видеть зловещие знаки там, где есть лишь случайность. Это история о том, как древние страхи продолжают управлять нашим восприятием реальности даже в 21 веке. И как мы ищем дурные предзнаменования, так же мы цепляемся и за знаки, сулящие удачу, даже если они выглядят весьма необычно. Миф номер 22. Горбун, который не носит удачу в своем горбу. Представьте себе сцену из старого фильма или романа. По улице идет человек с горбом, и прохожие, завидев его, начинают суеверно улыбаться, хвататься за пуговицу или шептать «к счастью», «к деньгам». Этот миф о том, что встреча с горбуном приносит удачу, является одним из самых странных и, на первый взгляд, жестоких суеверий. Кажется парадоксальным, что физический недостаток, приносивший человеку столько страданий, в глазах окружающих становился символом грядущего благополучия. Тем не менее, эта вера была чрезвычайно распространена, особенно в славянской культуре. Люди искренне верили, что прикоснуться к горбу такого человека значит привлечь к себе богатство и везение. Этот миф был настолько силен, что иногда людей с таким недугом специально приглашали на свадьбы или важные сделки в качестве живого талисмана. Почему? Откуда взялась эта странная ассоциация? Объяснение кроется в игре слов и древних языческих верованиях. Корни этого суеверия, скорее всего, лежат в созвучии слов. В русском языке слово «горб» было созвучно со словом «горб» в значении «куча», «груда», а оттуда и до богатства было недалеко. Горб на спине человека метафорически воспринимался как мешок с добром, который он несет. Прикоснуться к нему означало символически прикоснуться к этому богатству. Кроме того, в архаичном сознании люди с физическими особенностями часто считались отмеченными богами или духами. Они были не такими, как все.
а значит, имели особую связь с потусторонним миром. Их считали либо проклятыми, либо, наоборот, наделенными особым даром. В позитивной трактовке горб мог восприниматься как знак особой милости судьбы, которой этот человек мог поделиться с другими. Со временем мистическая подоплека стерлась, а примета осталась. Правда в том, что никакой магической связи между горбом одного человека и удачей другого, конечно же, не существует. Это суеверие — реликт древнего магического мышления, которое искало скрытые связи и символы во всем, что выходило за рамки обыденности. Это история о том, как человеческое сознание способно превратить трагедию одного в надежду для другого, создавая мифы, которые одновременно и жестоки, и полны наивной веры в чудо. И как эта вера заставляла людей совершать странные ритуалы, так и другая, не менее абсурдная, до сих пор управляет поведением целой социальной группы. Миф номер 23. Знания, которые не смываются водой. Представьте себе студента в ночь перед важным экзаменом. Книги, конспекты, литры кофе, голова гудит от информации. И вот утром рука тянется к душу, но тут же отдергивается. В голове звучит голос старших товарищей, голос студенческого фольклора. «Не мой голову перед экзаменом, все знания смоешь». Это суеверие — одно из самых забавных и в то же время самых живучих в академической среде. Студенты, люди, казалось бы, образованные и рациональные, из поколения в поколение передают этот странный запрет. Миф о смываемых знаниях настолько силен, что многие действительно идут на важный тест или защиту диплома с немытой головой, боясь растерять драгоценную информацию, заученную накануне. Эта вера кажется абсурдной, но она прекрасно работает, потому что апеллирует к главному страху любого студента — страху все забыть в самый ответственный момент. Она предлагает простое, ритуальное действие, или вернее бездействие, которое якобы гарантирует сохранность знаний. На самом деле, конечно же, между мытьем головы и процессами памяти в мозгу нет никакой физической связи. Знания — это не грязь, которую можно смыть шампунем. Они представляют собой сложные нейронные связи, которые формируются в процессе обучения и которые нельзя уничтожить потоком воды. Так почему же этот миф так популярен? Его корни лежат в психологии стресса и тревоги. Экзамен — это огромное нервное напряжение. В таком состоянии люди склонны прибегать к иррациональным ритуалам, чтобы обрести хотя бы иллюзию контроля над ситуацией. Запрет на мытье головы — это один из таких ритуалов, наряду с пятаком под пяткой или сном на учебнике. Он помогает снизить тревожность, создавая ощущение, что ты сделал все правильно для успешной сдачи. Кроме того, у этого мифа может быть и более прозаическое объяснение. Горячий душ или ванна расслабляют, иногда даже вызывают сонливость. Для студента, который всю ночь не спал и находится на пике нервного возбуждения, такое расслабление может оказаться контрпродуктивным, сбив боевой настрой. Но это чисто психологический эффект, не имеющий отношения к смыванию информации. Правда в том, что чистота головы никак не влияет на ее содержимое, но вера в примету может влиять на наше эмоциональное состояние. Это история о том, как в самой рациональной среде, среде знаний, могут процветать самые дикие суеверия, порожденные обычным человеческим страхом. И как мы боимся потерять то, что у нас в голове, так же древние люди боялись потерять что-то более существенное, наступив на чужой след. Миф номер 24. След на земле, который не крадет здоровье. Детство. Летний день. Пыльная деревенская дорога. Вы идете босиком и видите на земле четкий отпечаток чужой ноги. И тут же вспоминаете строгое предостережение старших. Не наступай на чужой след, заболеешь или беду накличешь. Этот страх, иррациональный и глубокий, заставляет вас аккуратно обойти отпечаток. Миф о том, что чужой след несет в себе опасность, один из самых древних и архаичных. Он уходит корнями в те времена, когда люди верили в симпатическую магию, веру в то, что предметы, соприкасавшиеся с человеком, сохраняют с ним неразрывную связь. След на земле воспринимался не просто как отпечаток, а как часть самого человека, его энергетический двойник.
Наступить на след означало вторгнуться в личное пространство человека, а то и вовсе забрать его болезни, несчастья или, наоборот, отдать свои. Колдуны и ведьмы, согласно поверьям, могли навести порчу, воткнув вслед острый предмет или произнеся над ним заклинание. Эта вера была очень сильна, потому что она отражала представление о мире, где все незримо связано друг с другом и где любое действие может иметь магические последствия. В современном мире этот миф, конечно, утратил свою мистическую силу и сохранился в основном в виде детских страшилок или туристических суеверий. Рациональное объяснение тут излишне. Очевидно, что отпечаток ноги на песке или глине не может передавать болезни или влиять на судьбу. Единственная реальная опасность, которую он может таить, это если его оставил человек с грибковой инфекцией, а вы наступили туда босой ногой. Но и эта вероятность крайне мала. Так почему же этот миф дожил до наших дней? Потому что он апеллирует к глубинному инстинктивному чувству личных границ. След — это маркер присутствия другого, чужого. Избегая его, мы символически избегаем контакта с незнакомым, потенциально опасным. Это отголосок древнего инстинкта, который заставлял наших предков с осторожностью относиться ко всему, что связано с чужаками. Правда в том, что этот миф не о болезнях, а о границах. Он учит нас уважать чужое пространство, пусть и в такой иррациональной, суеверной форме. Это история о том, как древние социальные инстинкты маскируются под мистические запреты и продолжают жить в нашей культуре, даже когда мы перестаем верить в магию. И как мы приписываем магические свойства простым вещам, также мы часто ошибаемся в авторстве известных фраз, считая их народной мудростью. Миф номер 25. Звездная мудрость, у которой есть конкретный автор, если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно. Эта фраза звучит как древняя мудрость, как афоризм, рожденный в глубине веков. Мы используем ее, когда хотим сказать о неслучайности происходящего, о скрытом смысле самых непонятных событий. Она кажется настолько органичной, глубокой и универсальной, что большинство людей уверены, это народная пословица, фольклор, квинтэссенция коллективного разума. Этот миф об анонимном народном происхождении фразы очень силен. Она так идеально ложится в любой контекст, от философского спора до бытового разговора, что кажется, будто она существовала всегда. Мы слышим ее от родителей, от учителей, встречаем в статьях и книгах без всяких ссылок на автора. Она стала частью культурного кода, общепринятой истиной, не требующей подтверждения своего источника. Мы принимаем ее как данность, как самородное золото народной мудрости, не подозревая, что у этого самородка есть вполне конкретное имя, фамилия и даже точная дата рождения. На самом деле, эта знаменитая фраза не фольклор, а точная цитата из стихотворения «Послушайте», написанного Владимиром Маяковским в 1914 году. Стихотворение полностью построено на этом вопросе, на отчаянном поиске ответа, зачем кому-то нужно, чтобы в небе каждую ночь загорались звезды. Маяковский с его гиперболами и гротеском создал настолько мощный и запоминающийся образ, что он оторвался от своего создателя и ушел в народ. Фраза стала крылатой и начала жить своей собственной жизнью, потеряв связь с оригинальным контекстом. Правда в том, что то, что мы считаем голосом народа, на самом деле является гениальной строкой одного из самых ярких и трагических поэтов XX века. Этот миф — прекрасный пример того, как авторское произведение может стать настолько популярным и органичным для культуры, что его авторство забывается, и оно превращается в общее достояние. Это история о силе поэтического слова, которое способно преодолеть границы личности своего создателя и стать частью коллективного сознания. И как мы ошиблись с автором этих строк, так же мы заблуждаемся и в происхождении другой, не менее знаменитой и любимой всеми нами песни. Миф номер 26. Новогодняя песня, которая не родилась в лесу. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Нет в нашей стране человека, который не знал бы эту песню с самого раннего детства. Она — главный гимн Нового года, символ праздника, волшебства и запаха хвои.
Мы поем ее на утренниках в Летском саду, водим под нее хороводы, и она кажется нам такой же неотъемлемой частью русской культуры, как Дед Мороз и Снегурочка. И, конечно же, большинство из нас уверены, что это русская народная песня. Этот миф кажется незыблемым. Мелодия так проста и душевна, слова так наивны и понятны, что кажется, будто их сочинил сам народ, передавая из поколения в поколение. Она звучит так, словно родилась где-то в заснеженной деревенской избе, под треск лучины, а не за письменным столом конкретного человека. Эта вера в народное происхождение елочки очень сильна, потому что она соответствует нашему представлению о фольклоре как о чем-то вечном, анонимном и идущем от сердца. Мы не можем представить, что у этой песни, ставшей частью души каждого, есть конкретные авторы. Но они есть. И у этой песни очень интересная и даже драматичная история. Стихотворение «Ёлка» было написано в 1903 году Раисой Адамовной Кудашевой, скромной учительницей и детской писательницей. Она опубликовала его в рождественском номере детского журнала «Малютка» под псевдонимом А.Э. Стихотворение жило своей жизнью, а через 2 года, в 1905-м, ученый-агроном и музыкант-любитель Леонид Карлович Бекман, не зная, кто автор стихов, сочинил на них музыку для своей маленькой дочки. Он не был профессиональным композитором и даже не знал нотной грамоты. Мелодию записала его жена, пианистка Елена Бекман-Щербина. Песенка быстро стала популярной, ее пели в семьях, но никто не знал имен ее создателей. Она ушла в народ и стала считаться народной. Раиса Кудашева только через много лет, уже в советское время, случайно узнала, что знаменитая «Ёлочка» написана на ее стихи. Она жила очень скромно и долгое время не афишировала свое авторство. Лишь в 50-е годы, незадолго до ее смерти, справедливость восторжествовала, и ее имя было официально признано. Правда в том, что самая народная новогодняя песня — это результат творчества 2 интеллигентных людей, которые и не подозревали, какой бессмертный шедевр они создали. Это история о том, как настоящее искусство способно преодолеть любые барьеры и стать подлинно народным, даже если его создатели остаются в тени. И как мы заблуждались в истории этой песни, так же глубоко мир заблуждался в истории самого знаменитого корабля, приписывая его создателям роковую гордыню. Миф номер 27. Корабль, который никогда не называли непотопляемым — «Титаник». Это имя не просто название корабля. Это символ трагедии, человеческой гордыни и столкновения с неумолимой стихией. И центральным элементом этой драмы является миф о его непотопляемости. Мы все слышали эту историю. Самонадеянные создатели корабля, компания White Star Line, в своей рекламной кампании дерзко заявили, что «Титаник» непотопляемый. Некоторые легенды даже добавляют, что на его борту была надпись «Сам Бог не сможет потопить этот корабль». Эта фраза стала квинтэссенцией высокомерия, за которое последовала жестокая расплата. Миф о непотопляемом корабле так прочно вошел в историю, что стал ее главной моралью: не бросай вызов судьбе и природе. Он очень драматичен и поучителен. Он превращает катастрофу из цепи трагических случайностей и ошибок в божественное наказание за гордыню. Эта версия так прочно укоренилась в книгах, фильмах и нашем сознании, что мы принимаем ее за исторический факт. Но на самом деле создатели «Титаника» никогда не были так самонадеянны. Правда, как это часто бывает, кроется в нюансах и терминах. В официальных документах и рекламных материалах компании White Star Line и верфи Harland & Wolff никогда не использовалось слово «непотопляемый». Они использовали гораздо более осторожную и технически верную формулировку — «практически непотопляемый». Эта фраза была основана на передовой для того времени конструкции корабля. Его корпус был разделен на 16 водонепроницаемых отсеков. По расчетам инженеров, корабль мог оставаться на плаву при затоплении любых 2 отсеков или первых 4 носовых отсеков подряд. Это действительно делало его одним из самых безопасных судов своего времени. Катастрофа произошла потому, что айсберг пропорол обшивку вдоль борта,
повредив сразу 6 отсеков. Сценарий, который конструкторы считали практически невозможным. Так откуда же взялся миф об абсолютной непотопляемости? Его создали журналисты, причем уже после катастрофы. В погоне за сенсацией и драмой газеты убрали слово «практически», превратив техническую характеристику в дерзкое заявление. Этот прием сделал историю гораздо более яркой и трагичной. Миф о гордыне создателей оказался гораздо более привлекательным, чем сложная правда об инженерных расчетах и беспрецедентном стечении обстоятельств. Это история о том, как одно вырванное из контекста слово может полностью исказить историю и создать легенду, которая окажется живучее самого корабля. И как мы заблуждались в причинах этой знаменитой трагедии, так же мы ошибаемся и в причинах запрета одного из самых известных романов XX века. Миф номер 28. Роман, который осудили не за то, что в нем было написано «Доктор Живаго» Бориса Пастернака. Этот роман овеян аурой запретного плода, мученичества и борьбы с тоталитарной системой. В сознании миллионов людей укоренился простой и понятный миф. Роман был запрещен в СССР из-за его откровенно антисоветского содержания. Мы верим, что на его страницах содержалась прямая критика режима, разоблачение революции и гражданской войны, и именно за это Пастернак подвергся травле, а его книга — запрету. Эта версия очень логична и соответствует нашему представлению о советской цензуре. Она рисует картину смелого писателя-диссидента, который бросил вызов системе, и системы, которая испугалась правды и жестоко покарала автора. Этот миф превращает историю доктора Живаго в политический триллер, в борьбу идеологий. Мы представляем себе, как партийные цензоры с карандашами в руках выискивали в тексте крамолу и приходили в ужас от его антисоветчины. Но на самом деле причина скандала была не столько в самом тексте романа, сколько в обстоятельствах его публикации. Правда гораздо сложнее и парадоксальнее. Сам по себе роман «Доктор Живаго» — произведение глубоко лирическое, философское и, по большому счету, аполитичное. Главный герой, Юрий Живаго, интеллигент, врач и поэт, который пытается сохранить свой внутренний мир, свою душу в вихре исторических катаклизмов. Он не борец, не диссидент. Он просто пытается жить, любить и творить, в то время как история перемалывает судьбы людей. Да, в романе есть критические размышления о жестокости революции, но они вложены в уста персонажей и не носят характера прямого политического памфлета. Советские литературные журналы, куда Пастернак предлагал рукопись, отказали ему в публикации. Но не потому, что увидели в ней прямую угрозу режиму, а скорее из-за ее несоветского духа, из-за того, что автор ставил личную судьбу и духовные искания выше классовой борьбы. Настоящая буря разразилась позже, когда Пастернак, отчаявшись напечатать роман на родине, передал рукопись итальянскому издателю. Публикация романа за границей без разрешения советских властей была воспринята как предательство. Апогеем скандала стало присуждение Пастернаку Нобелевской премии по литературе в 1958 году, которое советское руководство расценило как идеологическую диверсию Запада. Именно это, а не сам текст, стало причиной чудовищной травли писателя и заставило его отказаться от премии. Миф об антисоветском романе скрывает от нас более тонкую драму. Трагедию писателя, которого судили не за то, что он написал, а за то, что его книга была использована в политической борьбе двух систем. И как мы заблуждались в причинах этого культурного скандала, также мы часто идеализируем и социальные реалии той эпохи. Миф номер 29. Золотая старость, которая была не такой уж и золотой. Советский Союз. Для многих, кто ностальгирует по тем временам, одним из главных столпов социальной справедливости была система пенсионного обеспечения. Существует устойчивый миф о том, что в СССР пенсионеры были полностью обеспечены государством. Мы представляем себе благообразных стариков и старушек, которые, выйдя на заслуженный отдых, могли спокойно жить на свою пенсию, не нуждаясь в помощи детей и не думая о завтрашнем дне.
Этот миф рисует картину безбедной и уважаемой старости. Пенсия воспринимается как достойная награда за многолетний труд, как гарантия стабильности. Эта вера подкрепляется воспоминаниями о низких ценах на хлеб и коммунальные услуги, о бесплатной медицине. Кажется, что в той системе человек был защищен от колыбели до могилы, и старость была периодом спокойствия, а не борьбы за выживание. Эта идиллическая картина очень привлекательна, особенно на фоне современных экономических трудностей. Но она скрывает более суровую и прозаическую реальность, в которой советская пенсия часто была лишь одним из и далеко не главным источников существования. Правда в том, что средняя пенсия в СССР, особенно в поздний его период, была довольно низкой. На нее можно было прожить, но очень и очень скромно. Покупка новой одежды, бытовой техники или поездка на курорт для многих пенсионеров были недоступной роскошью. Именно поэтому большинство из них, пока позволяло здоровье, продолжали работать и после выхода на пенсию, устраиваясь вахтерами, уборщицами, гардеробщицами. Работающий пенсионер был не исключением, а массовым явлением. Но главным подспорьем для выживания была не пенсия и не подработка, а натуральное хозяйство. Знаменитые 6 соток, дача или огород при доме были не просто хобби, а стратегическим объектом продовольственной безопасности семьи. Выращенные своими руками картошка, огурцы, помидоры, а также домашние заготовки составляли львиную долю рациона пенсионеров и их детей. Помощь от взрослых детей также была не просто проявлением заботы, а жизненной необходимостью. Таким образом, советская модель выживания на пенсии держалась на 3 китах: мизерная государственная пенсия, посильная работа и, самое главное, огород и поддержка семьи. Миф о безбедной старости на одну пенсию — это сильное упрощение, которое игнорирует реальные экономические условия и огромную роль неформальной экономики и семейных связей в жизни советского человека. Это история о том, как за фасадом государственной заботы скрывалась сложная система личного выживания. И как мы заблуждались в этой социальной реальности, также мир часто заблуждается в происхождении некоторых популярных политических терминов. Миф номер 30. Теория заговора, рожденная на обломках империи «Золотой миллиард». Это словосочетание сегодня прочно ассоциируется с теориями заговора. Оно рисует в воображении картину тайного мирового правительства, состоящего из богатейших людей планеты, которые стремятся сократить население Земли до 1 золотого миллиарда избранных, а остальных обречь на вымирание. Этот миф гласит, что за всеми кризисами, войнами и эпидемиями стоит зловещий план этой элиты. В России и на постсоветском пространстве этот термин стал невероятно популярным и воспринимается многими как реальная, хоть и скрываемая доктрина западного мира. Миф о золотом миллиарде очень удобен. Он дает простое и всеобъемлющее объяснение всем мировым проблемам. Он четко делит мир на нас, жертв, и их, злодеев. Эта вера подпитывается ощущением несправедливости глобального распределения богатств и страхом перед будущим. Многие искренне считают, что этот термин был придуман на Западе, в недрах какого-нибудь Бильдербергского клуба, и что российские публицисты лишь раскрыли этот страшный заговор. Но правда о происхождении этого термина совершенно иная. Понятие «золотой миллиард» в его современном конспирологическом значении не имеет западных корней. Оно родилось в России в начале 90-х годов, в период распада СССР и тяжелейшего экономического кризиса. Его автором считается советский публицист Анатолий Цыкунов, писавший под псевдонимом А. Кузьмич. В своих работах он утверждал, что западные страны, исчерпав свои ресурсы, стремятся жить за счет России и других стран, оставляя для себя золотой миллиард, а остальным уготовив участь сырьевого придатка. Изначально этот термин был метафорой, описывающей диспропорцию в уровне потребления между развитыми и развивающимися странами. Но очень быстро он оброс конспирологическими деталями и превратился из экономической метафоры в теорию о целенаправленном геноциде. На Западе этот термин практически не используется в том значении, которое ему придают в России.
Там говорят о глобальном севере и глобальном юге, о проблеме перепотребления. Но сама идея о зловещем плане по сокращению населения до «золотого миллиарда» является продуктом исключительно постсоветской конспирологической мысли. Миф о западном происхождении этой теории — это классический пример того, как идея, рожденная в одной культуре для объяснения собственных травм и страхов, проецируется на внешний мир и начинает восприниматься как его истинное намерение. Это история о том, как рождаются и живут мифы в эпоху глобальной нестабильности, и как важно всегда проверять не только факты, но и происхождение самих идей. Ибо часто то, что мы считаем вражеской доктриной, оказывается лишь отражением наших собственных страхов в кривом зеркале истории.